Счастье не в других, оно в тебе. Его лишь нужно пробудить от спячки. Оно в деталях, в мелочах. Ежедневно бьет ключом к твоей судьбе. Ты не видишь, ты прилипла подушек к старой жвачке. А радоваться нужно здесь, сейчас. Ведь завтра, может, не наступит. Представь, что в этот день, что в этот час, все, что есть, что большего не будет. Ведь наша жизнь не черновик и не песочные часы на блюде. Ищите счастье вы в себе. И жизни радуйтесь сегодня, люди. Только сегодня.